Всем привет! Очередной выходной. Поехали на рыбалку. Николай на работе. Поехали с Татьяной, с профессором вдвоем. Наталья с рукой с гипсом сидит до сих пор, не хочет ехать. Погода отличная. Едем поздновато маленько. Время уже, солнце встало. Народу там на озере много, наверное. Вот едем порыбачить, отдохнуть. Вот деревню проезжаем, Карельскую. Да, смотри, какая красота. Сегодня выходной день. Народу уже приехали. Вот вокруг меня выходного дня приехали половить рыбку. Так, я сегодня буду ловить на 4 удочки. Вот сейчас я 4 лунки. Потерлил 4 луночки. Вот готовлю прикормку. Засыпал. Прикормку лучше готовить в своей воде, с того водоема, на котором вы ловите рыбу. Замочил, сейчас подкормлю. Рыбку и буду ловить. Люди уже ловят. Поймал мужчина плотвичку. Там поймал плотвичку. День сегодня весенний, мартовский. Очень хороший. Ветер, правда, маленький. Чуть-чуть дует, но не так, как на море. Ну вот, будем делать, ловить, потом постараемся что-нибудь снять. Итак, мы решили пообедать. Рыба у меня сегодня вообще не ловится. Ну, у Татьяны это даже и говорить не надо. У нее всегда ловится. У нее всегда клюет, да. Вот, а я сегодня вообще ни о чем. Даже десятка штук, по-моему, нету. Но зато я ем вот такие печенюшки. Но это не реклама. Это просто вкусные. Да, это просто вкусные печенюшки. И пью вот такой вкусный чай, свеженький, на природе. Вот. Мы любим на рыбалке сидеть у костра, попить чай. С термосом мы чай практически вообще не пьем, да? Только на море. Я 2 раза брал. На море брал термос, но мне не понравился чай. Невкусный. Вот рыбаки там сидят, ловят. А мы ушли, растопили. И под каждым кустом был готов и стол, и дом. Да, Танюха, это про нас, наверное. Вот он, дымок. Пропахнуть дымком на рыбалке. А то что там, сидят на льду, ни чай попить, ни отдохнуть. Сейчас там в интернете пошла скульптура ждун. Там сделали. Так вот, рыбаки это все ждуны. Но самые настоящие ждуны это рыбаки. Они всегда ждут. Костерок. Вот Татьяна выловила. Вот Танюха выловила такую красивую плотвичку. Конечно, красиво. Грамм так 250, наверное, Танюха. Смотри, какой хвостик красавый.
Молодец. Ты только вот ошибку, говорю, поднимаешь. Вот и все, закончился еще один день нашей рыбалки, нашего отдыха. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем хорошего настроения.